И всем привет, ребята! С вами я, Артем Чикинган, и это мое первое видео на канале. На этом канале я буду выкладывать разные видео по игре Чикинган. Напомню, что такое Чикинган. Чикинган — это игра, в которой можно делать практически все. Играть, наверное, по серверах, строить, сражаться в PvP режимах или просто кататься на крутых тачках. И на этом канале я постараюсь сделать практически все. Ну и советую вам заранее подписаться и поставить лайк, чтобы не пропустить новые интересные видео. Всем большое спасибо за просмотр и всем пока.